И всем привет, с вами, как всегда, я, Саша Алексин. И мы сегодня будем снимать штуки-стуки. И как я вам обещал, сегодня видео. Это мой друг Тёма, Гаджи и Ильдар. Так, сейчас мы скидываемся на цифактовода. Первая карточка. Ножницы, Цуефа. Так. Ага. Мы с Ильдаром вышли. Здорово. Опа. Алло. И Гаджи водит. Считаем до 30, стукаемся около вот этого дерева. Ага. Все, погнали. Вон куда они побежали, я побегу, конечно, вот за эти сугробы. Они побежали вон туда, я побегу за эти сугробы, потому что за этими сугробами никогда никто не прячется. Почему-то вон Ильдар, мой дружок, петушок, спрятался. Он начал искать. Так. Тихо смотрим. Вон он. Так, блин. Опа. Можно бежать. Опа, нет, нельзя. Так, Тёма он застукал. Вон, Тёма идет. Вот. А я могу бежать. А я побежал! Дерево тут! Он еще упал вон. Стуки за себя. Так. Не застукивай. Наоборот, он должен за всех застукаться. А, да. Ильдар там бежит. Да, Ильдар. Нет, все. Тёма. Все, Тёма, буду. Ага. Тёма! Ну-ка заново считай. Тёма! Тёма! 30, 31, 32, 33. Заново считай. 33! Заново 34, считай. 35, 36. Заново считай. Нет. Да. Саш, смотри. Ты подглядывал. Ну вот, это типа как я продолжаю, значит я заново считаю. Считай с одного. Раз, два, три. Все, вот тут беспалевное место, конечно, очень. Тут Тёма меня на изи найдет, но мы будем выглядывать. Вон он ходит. Блин, завалил! Блин, знаешь, как у меня было беспалевно? Я смотрел через телефон, где ты ходишь. Чисто смотри, вот ты издалека, вот видишь, вот тут телефон. А он все снимает нафиг. И я вижу, как ты там ходишь. Ну, пожалуйста. Ребята, кто будет последний, застукайтесь за всех. Понятно? Тёма нашел Гаджи. Тёма вон нашел Гаджи, который вон выходит. Чик. Мы сначала думали записать что-то не стуки-стуки, а что-то с мячиком. Но снег, еще раз снег. Да, хоть мой мяч и накачан хорошо, но нифига. Че, я по тебе попал? Я парасете. Да.
И я вода. Ах ты ж. Я косой. Ты. А первый был я. Второй я. Будем вот так вот подглядывать за ними. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, сбеги, я снимаю на камеру, чтобы потом посмотреть. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Кто не спрятался, я не виноват. Теперь у меня есть 2 ока. Вот я хочу застукать чисто всех. Кто по городу не ходит, говорят, 4 кона водит. Опа. Опа, Гаджи у нас за оранжевым апельсинчиком сидит. Стуки, Гаджи. Я по городу хожу, скажи, Гаджи. Да. Вот. Так, кто там у нас выглядывает? Ай, спрятался. Тёма, выходи из-под лавочки. Ща его-то. О, котяра. А я еще Ильдара. Тёма-то понятно, что уже там сейчас Ильдар, а откуда-то будешь? Так, вон он, Тёма, я видел. Вот он! На камеру снимай! Стуки, Тёма! Так, ну вот. Остался один только. Эльдар! Вон он бежит, наш Ильдарик. Но стуки, Ильдар. Давай, Ильдар, гажи воду. Я сейчас далеко, очень далеко. Мы убежали вообще далеко. Я вам покажу сейчас, где Гаджи. Ну вон, в принципе, вы видите Ильдара, а Гаджи вон там. Это был не я. Так, он меня уже застукал. Там видно было, что он меня уже застукал. Мы можем побежать. Меня, подожди! Стой! Бежим! Стойки за себя. Серьезно, ты меня не застукал? Я тебя застукал. А, ну, я думаю, ты меня не застукал. Я просто... Я вот за это яму. Я застукал. Тём, там не слышно. А Ильдар у нас вон он сидит. Вон он выбежал. А Гаджи уже тут. Тукает. А Гаджи то... Какого фига? Я воду... Да. Да, по первой курице. 1, 2, Саша. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Кто не спрятался, я не виноват. Так, чисто смотрим все. Чисто смотрим все. Опа! Нога чья торчит. Сейчас посмотрим. Вон нога торчит чья-то. Ильдар, выходи.
Вот он, Эльдарик. Я пошел его стукать. Эльдар, ты далеко. Стуки, стуки, Эльдар. Так, Опа! Гаджи! Стуки, стуки, гаджи. Так, машины я еще не проверял. Опа! Кто это там за сугробиком? Кто это там за сугробиком? Чей помпон там торчит за сугробом? Не, зима на улице. Какой футбол? Стуки, стуки, Тёма. Вот, стуки, стуки, Тёма. Я наиграю. Че? Я не играю, говорю. Почему? Одному. Что ты петух? Ты что, тупой, что ли? Я лучше буду. Так, все. Ставим на паузу и определяемся, во что мы будем играть. Первая игра сыграна. Может, даже сейчас поиграем в футбол. Ура! Так, мы решили, что я играю вот на этих воротах один против их троих. Ой, против их двоих. Кто снимать будет? Я! Головка. Так, Гаджи у нас принимается за съемку. Иди, садись на съемочное место. Хотя давай лучше Ильдар будет снимать. Ну ладно. Пусть Ильдар, ты снимаешь. Я снимаю нафиг. Я ухожу. А, ну хорошо, будет битва легенд. Я против Тёмы. А мячик где? Там, иди за мячом, ты его выпнул. Так, ставим на паузу, пока нам принесут мяч. На съемочку. Короче, сейчас будет битва легенд. Саня и Артем. Так, да, кто начинаем, скидываемся. Давайте поцки. Цуефа, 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 цуефа. Я начинаю. Артем готов? Да. Саня готов? Yes. Все, погнали. Я своим ударом Тёму. И гол. Нет, не гол. Вот это гол. Ты смотри за мячом, где мяч. Вот там мячик. Футбольный. Во. Воу, пошла жара. Воу. Удар в корреспондента. Офигенно. Комментатора. Вот это гол. Просто супер. Каково твое настроение, Артем, на данный момент? А, блин! Точно, ты же должен быть на маленьких. Я ж... Тогда гол мне? Нет, никому не считайте гол, все заново. Обалденный. Вот это Тёма. Вон комментатор ржет. Мы начинаем весь матч заново. Так. Отличный удар. Мяч, да, я начинаю. Бля. Я Спартак. Ага. Спартак, Москва. Реал. Ой, нет. Не Реал, ЦСКА. Дерби всея Руси. А, нет, стоп, Барса. Барс? Я помню, у него была футболка. Так, играй. Он погорит! Ой. Мячик улетел. Зашибенно! Каково твое настроение на данный момент? Артем, каково твое настроение на данный момент? Он сказал, ну нормально. Не считается. Гол не считается. Гол считается. Мячик опять улетел в футболь. Я гол считается? Не было. Я корреспондент. Что, базил, что ли? Я видел. Каково твое настроение на данный момент? Артем, каково твое настроение на данный момент? Сань?
Плечо. Каково твое настроение на данный момент? Да хватит спрашивать. Одно и то же. А, гол! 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 1-0 в пользу команды Сани, если можно так назвать. Спартак! Это моя жизнь. Все, так сказать, Сани Биба наступила. Я же говорила 1-1. Каково твое настроение на данный момент? За мячом сиди, а не какой. Я не корреспондент, а спрашиватель. Каково твое настроение на данный момент? Все понял. Не задавай больше такого вопроса. Какова сегодня погода? Ой, блин. Не снимай мяч. Мяч снимай, ты тупой. Ты тупой, что ли? Мяч. Мяч не там. Мячик тут. Повернись. Нани! Да где мячик? Ой, блин. Судья, смотри за мячом. И будь как я. Головка. Смешно-то как. Давай. Это гол. Нет. Это. Диси Спарта. Каково твое настроение на данный момент? Больше не спрашивай, уже не Окей. Ебай! Гол 2-1 в пользу команды Артема, если можно, это команда. Барселона! За мячом следи, говорю. Да. Футбольный мячик. Гол! Смешно. Сядь. Ой, блин. Подскользнулся. Беги, беги. Не было гола. Беги, брат. Штрафной! Штрафная ручка. Пуньк. Парапым пуньк. Пел. О! Бей оттуда! Нет. Отсюда! Нет. Слабак. Нет. Отсюда, да? Да. Наверное. Мячик. Мячик улетел. Мячик. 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 Мяч. Просто ты! Мяч подпрыгнул. Мячик. Ай, блин. Это печально. Ой. Марио! Ой. Ой. Давай. Был! Корреспондент говорит, был. Ой, бля. Да, мячик. Мячик. Ой. Гол! 3-3! Да это же гол. 3-3! Празднование! 3-3! Саша, почему ты не с шапкой Angry Birds, а? Ай, бля. Вы чё, корреспондента стреляете? Я с тобой посижу, Ага. пока он там за мячом бегает. Смотри, за мячом бегает. Такой жесткий труд.
Вот он, наш чемпион Артем. Шутка. Ха-ха-ха. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, опасные моменты. Вот это финты. Вау, вау, вау. Да это не гол. За мячом следи. Вау, вау, Артем прорывается. Это... Какого твоя... Уй. У тебя 20%. Да? Да. Зашибись. О! Так вас Блин, ты какой-то повар нафиг. Я. Повар. Повар? Спрашивай повара. Профессия. Может, милиционер? Нет, отвечает Вов. Я повар. Ха? А какая Твоя профессия. Ха? А, наверное, твоя скорая. Нет, я повар. О, бля. Ай, корреспондент нафиг от Бога. Причем нифига не следит. А счет уже 4-3. Да. Поэтому я заснял только 2-0. Серьезно? Ладно, шутка. У меня все это время на паузе стоит. Вон мяч. У меня пауза За, стоит. за мячом следи. Ага. И не шути больше. На паузе. И не шути больше. Ага. Да, она реально на паузе. Если красный кружочек это пауза, то тогда Стой, пауза. подожди. Ладно, шут. Ой! Это был гол, ворота. Кого? Правильно. Артема. Йоу-йоу. Йоу-йоу. Уи! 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 Я не успеваю за мячом. Пуньк. Парапынь. У тебя 16%. Обалдеть. У тебя 15%. Обалдеть. Пум. Бау. Пел. Что мы играем до 5? Парапым. Пум. Пел. Ай, блин. 4-4 счет. Решается гол. Ебой! И это был гол ворот Артема. 4-3. Чего? Ой, 4-4. Нет. 5-4. Был счет 4-3. Да. Нет. Какой счет был? 4. Останови.